Починати ніколи не пізно. Він почав чотири. В 25 він чемпіон Європи, заслужений майстер спорту та переможець всесвітніх ігор. А ще номінант на почесне міжнародне звання Спортсмен року 2018. Про Орфана Санамзаде, кікбоксера, українця, криворіжця. Далі в телепроєкті наші. Кікбоксинг один з найвідовищніших видів єдиноборств. В ньому сполучаються техніка і правила боксу та прийоми східних бойових мистецтв. Народився цей спорт в США, а герой нашої програми, який сьогодні прославляє в світі Україну та український кікбоксинг в Азербайджані. У нас народився Кянан, Санан народився в 95-м. Ми вирішили вже трихати в Кировий Рог уже. была проблема, с, там, получается, с лечением ему, у него был порог, сердца был. Слава Богу, тут, здесь врачи оказались очень хорошие, и люди добрые здесь в Украине оказались. То есть нас встречали очень тепло и красиво встречали. Нам этот город понравился тогда. Мы остались жить здесь. А я э, Урфанов водил сначала, и что мечта покойного папы у меня, чтобы исполнилась. И Андрей Григорьевич, это э, тренером был э, э, в Корворожском, э, э, спорт Корворожской ⁇ это так было в это время. Мы до него ходили. Еще у Рфана была, было, по по-моему, 4 года или 5 год был такой. Так, Україна стала не лише порятунком здоров'я старшому братові Арфана, але й батьківщиною. Спочатку Тхе яким він займався зі старшим братом, а потім разом йшли до результатів в кікбоксингу. Брат, хоч і теж здобув великих результатів, став чемпіоном України. Згодом знайшов себе в іншому. А Орфан вирішив присвятити себе саме спорту, як того хотів батько, як мріяв його дідусь цьому сильному народові, так притаманні зв'язок і повага до родини та старшого покоління. Он, как это, э, мечта папу моего, моего уже начал уже, как э, спальнят. Я внимательно смотрел в его бои, как это. Интонация, интонация у меня всегда, как до этого, меня, я его победу чувствовал. Я что хотел, добивался вот этого в своей жизни. Этого. И у него тоже сам был, тут был вот этот, именно вот, я нашел Урфана этот вот этот вот этот. Я и все время поддерживал, и ходил, и смотрел, как он тренируется, и несколько лет сам ходил. Так, с великой поддержкой дружной родины рис, как зізнався сам Орфан, сором'язливий хлопец. Важкі тренування та вимогливість до себе. Урфан э, пришел к нам таким скромным, спокойным, таким человек, мальчик, он такой, э, у него был такой интерес к боевым искусствам. Я его вижу как спортсмена и видел. Спортсмен он такой спокойный, уравновешенный и целеустремленный. То есть он ставит задачи, и к этим задачам идет, поэтапно идет, добивается, добивается этих поставленных задач. Как человек, он очень приятный человек, всегда улыбается, радостный человек, такой озырьчивый энтузиаст, он открытый человек, душевный человек. kategorii 63,5 kg. The winner. Z. Is... Перед соревнованиями мы готовимся, тренируемся два часа утром, два часа вечером. И так ежедневно у нас 11 тренировок в неделю. Э -э, отдыхаем в субботу после утренней банька и воскресенье полноценный отдых у нас. Если честно, в одно время э -э, были такие моменты, что может хватит, может уже достаточно. Но я понимал, что есть дети, э -э, подрастающее поколение, которое смотрит, возможно, не только на меня, и на других спортсменов. У нас в Москве их много. Mm -hmm. И нужно было показывать какой-то пример того, что нужно достигать целей, которые ты поставил перед собой. И идти больше, выше, выше и выше. И человек может делать всегда больше, чем он думает. Клуб «Барс» виховав в цілу плеяту спортивных зерок. И Орфан Сананзаде за наполегливой операцией, міцного характера та таланту тренера досяг высот, про которые мечтают тысячи спортсменов. В нашем клубе очень много чемпионов, ну -ка. и э, каждый чемпион имеет там свои особенности. Сейчас на, впереди стоит Урфан э, в любительском спорте, в профессиональном серии Адамчук. До этого было, были тоже, и каждый раз у нас чемпионы, и молодое поколение подрастает, там же тоже чемпионы мира, чемпионы Европы. И у нас такая преемственность поколений. Что касается Урфана, конечно, ну приятно. Урфан это уже как бы легенда, потому что у Барса еще не было чемпионов всемирных игр.

и приобретал опыт соревновательный. Мы его часто возили на соревнования. Он показывал хорошие результаты. Пришло время, когда он уже участвовал в соревнованиях международного значения. Выигрывал кубки мира. Очень много раз он выигрывал кубки мира. Показывал очень красивые, яркие бои. Все обратили на него внимание. Ну и я понимаю, что... От побед у него было большое вдохновение, и он больше и больше и больше тратил времени для этого, чтобы заниматься и развиваться и поставлять наш клуб. Да. Урфан участвовал в чемпионатах мира, чемпионатах Европы, Всемирных играх. И, и везде у него был очень хороший результат. Он был победителем Кубка Европы. Он был чемпионом всемирных игр. Он чемпион Европы многократный победитель куков кубков мира, чемпион Украины. Он развивался как и в боксе, так и в тайландском боксе. Иногда пробовал сюда еще в таком разделе, как киджитсу с борьбой. Он также чемпион мира по ММА. Он завоевал там места, такой хорошие бои он показывал. Ну, приятно. То есть он всесторонний развитый матч. From Ukraine, Орфан! sanan zadeh uh, phenomenal w5kick.tv this is on pay-per-view uh, fight.tv which is also showing us on pay-per-view uh, we've got Liverkick, Share Dog, who uh, have done a lot to support and us. Fight. fight number nine. Don't forget, in Bonifica Cooper, legends collide. Radio Capri, Margarita Club, Nova Gorica, W5 Sportwear, Harley Davidson, Ljubljana, welcome uh, in Austria. And of course, Three Ducks, who does all our video. Uh, and energetica ecologia and Economia. These are all our sponsors for tonight. Uh, Thank everybody. They've done a great job for us. This is uh, Andrey Kedvish. He's a very poised. He doesn't. I'll tell you what. He's very young. He looks young, but I will say one thing. He's tough. He's five and zero in W five fights. Pro sportsmen are talking about their results, but those who cannot but about them, family, brothers who are always by their side, strong and tearful tears. Урфан очень хороший человек, очень верный человек и очень верующий человек. У нас по исламе э, есть э, несколько, несколько раз в день, которые надо вставать рано утром, допустим, и так далее пять раз в день, читает намаз и так далее. И я хочу сказать, что он всегда вовремя ставится на намаз. Э, он очень искренне к этому относится. Я считаю, что это очень много ему помогло в его карьере. Семейную поддержку не всегда. Поддерживаем, переживаем каждое соревнование. 5, по 5-10 раз звоним, мы очень гордимся, что у нас такой брат есть, мы всегда, всегда, когда очень нужна ваша помощь, мы во всем его поддерживаем, даже когда мы на расстоянии, мы молимся за него. Я как младший брат, он мой старший брат, как старший брат он посоветует, всего, всего хорошего посоветует, покажет путь и так далее, как есть. Мужество. Сильный. Честный. храбро. Вот, вот так вот сделай. В созревшем возрасте э, я начал понимать, что мой отец, э, почему он с детства э, повел нас именно в спорт. Хотел, чтобы выросли такие дети спортсмены. И я понимал, что это большая ответственность для меня. И не позволял себе где-то сочковать, где-то там пропускать тренировки. No, chtěl opravdát si naděje svého roditelů a blízkých. Vypadáme na Ukrajině s Michalem. Přesně tak. Protože protější tribuna je plná teda ukrajinských fanoušků. Kteří jsou velmi hluční a... O tak je to v pořádku, fandí svému... Fandí brusům. se naprosto korektně, o tom žádná. Takže... Je to řežba, je to řežba, ale... Bohužel pro nás... Bohužel... Zkusit To seknout ještě, zkusit se vychrápět, a vím, že je to těžký, ale... A on za когда герой поднял тогда прапор, тогда мы как раз телевидение смотрели, первый национальный канал был тогда, и мои друзья все были, человек это 100-150 точно был, я так насколько помню. И все ждали, как это, бои смотрели, вот когда уже, <как> вот э, именно в этой ситуации, когда уже э, Урфан Сананзаде, когда уже стал, как это, объявили, как это, э, э, героем объявили тогда, и весь, э, половина народа начал плакать когда им Украины, когда уже, э, когда прапор подняли уже, и действительно слезы пошли уже не, сдержались, никто не... Вот, сколько людей было уже, большинство уже, они все плакали уже, потому что это уже было... Это на сколько лет? 20 лет, 15 лет и стремились к этому уже. Это когда он героем стал, как прапор поднял, уже этот наш украинский прапор поднял. Он сказал, папа, ну, ну конечно же можно. Я ходил, я сфоткался вот так и друзьям показал. Самая вот большая победа была, это была Всемирные игры. Для меня это был такой взрыв, такой ну, всплеск вот такой эмоции, потому что я понимал, что первый раз в жизни такие соревнования, такие события, такое событие, можно сказать, в кикбоксинге в то же время, потому что такого не было. И я понимал, что на мне большая ответственность, как и со стороны семьи, со стороны тренеров, и со стороны всей страны, можно сказать, Украины. И я понимал, что победив спортсмена, которому я проиграл в тот же момент в предыдущих соревнованиях, перед тем, как выбрать лицензию этому серву, я его в финале выиграю. Я понимаю, что я выиграю не потому, что я, можно сказать, сильный, а потому что так предопределил Всевышний Бог. Семья, даже соседи, родственники, находящиеся в клубе, для меня все они близки. И каждому к ним я чувствую и уважение, и любовь. Но семья также в моей карьере очень заняла большое место, можно сказать. Потому что э, слышишь, когда, когда после победы ты кому звонишь в первую очередь? Отец, мама, братья. Но так как э, понимаешь, что самое больше переживает, можно сказать, каждый должен знать, что самое больше переживает э, эта это мать. Он был очень спокойный, мальчик был. Умный был, всегда слушал. Я горжусь это. Свои сыновья это. Они очень хорошие у меня были, это. Они умные мальчики это. Они знают, что это труд это. Ми можемо завжди у них війну правильні дороги. Пан Орфан азербайджанець, але сама Україну та її спорт славлять його перемоги. Саме український прапор. Він з гордістю підіймає щоразу, коли його щоденна важка праця над собою увінчується п'єдесталом пашани. В цій стране я жив, брав много хороших друзей, много хороших воспоминаний. И могу сказать, что для меня это тоже родина, так как я, можно сказать, коренной украинец, если так сказать, азербайджанского происхождения. Быть патриотом для нас, да, это очень важно для каждого гражданина Украины. Сейчас, когда я узнал, что вот мы попали в 25 этих претендентов, в общем, было лучшего спортсмена мира, по версии Ивга, и кикбоксинг тоже вошел. И я понимал, что я единственный украинец, меня туда в день там ставили. И, и хотелось бы, что вот э, как-то э, поддержала вся страна. Он такой целеустремленный и с крепкой верой. Вера у него очень такая, но сильная вера. Он все время выдерживает все те каноны, которые определены верой. Он вот. В зал приходит тоже, когда там -то на сборах, он время молится, он молится, и мы относимся с пониманием к этому. И в многих случаях ставим его пример детям. Говорим, что вот смотрите, человек с верой, он победа, хороший результат, такое вдохновение дается не всем, ну, как бы, сюда приходит очень-очень много людей, но ну, таких как Орфан, ну как бы единицы. И поэтому это ну, заложено Богом, Господом заложено. Человек воин, он должен все время стремиться к этому, это не зависит от национальности. Световым визнанням спортивної майстерності Орфана Сананзаде є номінація на престижне звання «Спортсмен року 2018». Сьогодні з 25 номінантів визначена десятка кращих, і наш земляк посідає третє місце після спортсменів Росії та Америки. Підтримати українця ми можемо до 31 січня. Переможець буде визначений тієї ж доби опівночі. Голосування проходить на сайті The World Ну, Нумо криворіжці, він дійсно крутий. Україна й Орфан достойні такої перемоги. Учу лішову Орфан давівся своєму. Дякую, то ж добу. Как-то как мечта все это, тренера, мечта моего, мечта родителей всего Украины, как это, и него папа, он вспомнил ту мечта, которую мы ждали от него. В дальнейшем будущем я надеюсь, мы будем в олимпийской семье. И хотелось бы олимпийское золото, как и я думаю, любой спортсмен этого хочет, стать первым на Олимпиаде.